Всем привет из Украины. Меня зовут Надежда, мне 60 лет. Проживаю я в городе Моршин, это курортный город. Там, меня радует тем, что там есть вода, которую я сейчас дополняю к продукции компании Биопик. Пару лет назад у меня были большие проблемы. Я прооперирована, у меня нет матки, нет яичников и нет 60 сантиметров толстого кишечника. У меня был рак, кишечника четвертой степени. Мне давали жить всего три дня после операции. Но, как пришла врачиха и сказала, что она должна пить воду. Если я не буду пить воду, значит меня не станет. Я пила воду, но, кроме этого, я боролась с многими еще болезнями, которые были потом после операции. Мне началось, как говорится, время выживания. И я пробовала бады разных компаний для того, чтобы поддерживать свое здоровье, но результатов практически не было. У меня только увеличился вес, и э, я была ограничена в еде. После, э, при, э, после принятия э, капсул и всего, как я пришла в компанию, после ЛФ и после ну, вообще приема всего, я начала, во-первых, кушать, я, э, у меня очень хорошие результаты. Я не буду говорить проблемы, которые у меня были. Я лучше скажу, что у меня уже нормализовалось. У меня э, прошли запоры. У меня прошла изжога. Я соду пила ложками. У меня э, улучшилось зрение. Э, у меня по поднялись Сказать, почки стали на место они у меня всегда были опущены после того что у меня нет в, этом, в организме много э, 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 органов да да я немножко волнуюсь потому что знаете это. Волнуют, да. вот. э, я начала э, принимать нормальную еду я могу теперь кушать все что хочу а раньше я была в этом органичена и э, э, благодаря этой компании благодаря Всевышнему, что меня наставил именно сюда, к вам, я улучшила свое состояние, улучшила свое здоровье. И мне сейчас хорошо жить без боли. Я думаю, вы понимаете, что такое жить без боли. И не думайте, приходите сюда и начинайте употреблять эту еду. И тогда вы увидите. Если вы не попробуете, вы никогда этого не узнаете. Спасибо вам.